Так, у меня здесь плата от PlayStation. Тут получилась такая вещь. При разборке оторвался штекер от блока питания. Маленький, который вот 4 проводка там. Вот такой. Его гнездо на плате оторвалось. Вот. Сейчас покажу, что там. Вот этот штекер. Вот он был вот здесь. Получается, что вот тут, значит, вот эта дорожка на месте. Вот это можно восстановить. Она выходит вот сюда, на вот эту общую площадь. Здесь можно почистить, припаять проводок. Вот это тоже вот, она выходит вот в этот квадратик. Вот сюда весь общий. Тоже можно тут с краю зачистить, припаять. А вот эта дорожка, она не должна тут никуда соприкасаться. Она вот так проходит. И вот здесь есть маленькая дырочка. Вот маленькая дырочка. Она уходит на другую сторону платы. Я вот здесь зачистил слегка вокруг дырочки. Прозвонил тестерам. И мне повезло. Улыбнулась удача. Она выходит вот сюда. Вот на вот эту пайку. Она достаточно крупная. И здесь очень легко будет припаять проводок. Сейчас попробуем припаять проводки. Вот здесь надо будет отрезать вот этот штекер и спаять. А другая сторона уже будет как бы в блоке питания. Съемная. Вот он блок питания. Вот сюда вставляется. С платы уже вытаскиваться не будет. Вот один проводок сзади выходит, а как с передней части дорожка его полностью была повреждена. Это вот. А 3 уже со своего места. Сейчас нужно с помощью вот этого горячего силикона все тут залить, чтобы они случайно не оторвались при монтаже на место. Проводки припаяны к плате. Тут термоклеем я сделал, чтобы понадежнее было. Сейчас покажу с другой стороны. Вот это его родной шнур. Я его тоже порезал здесь, вот тут. И припаял к этим проводкам самодельным. Вот так расположу здесь и будет включаться в адаптер. Вот, я собрал PlayStation, включил его. Вот он работает.